Вітаємо вас на Дніпропетровському державному, в ефірі Час порад сьогодні поговоримо про те, яка допомога потрібна Дніпропетровському зоопарку. А у другій частині, як завжди, майстер-клас. Тож багато цікавого і корисного попереду залишайтеся з нами. У нас у гостях волонтер Анна Грідніва. Добрий день, Аню. Добрий. Ви займаєтесь волонтерською діяльністю і допомагаєте саме зоопарку Дніпропетровська. Яка там ситуація зараз? А, на даний момент ми працюємо над модернізацією зоопарку. Тобто, в першу чергу, це постройка нових вольєрів для диких животних. Волки, медведица, затем обезьяны. Уже есть у нас позитивные договоренности по постройке новой крыши для козьего ряда. То есть сейчас нету крыши, и если идет дождь, то капает прямо на них. То есть, в принципе, ситуация улучшается, невзирая на то, что сейчас люди немного другим заняты. Многие помогают, но мы хотели бы расширить свою волонтерскую сеть, приглашать как можно больше людей к нашей деятельности. То есть многие люди знают, что... Если уже ведутся какие-то работы, можно не подключаться. Вот мы хотим обратить внимание, что нам нужна помощь людей, не только финансовая, но и, в принципе, их времени. То есть человек может прийти и помочь в строительстве вольеров? Или какая еще помощь нужна? Ну, в первую очередь, конечно, нужны строительные материалы для постройки новых вольеров, помимо финансов. То есть, если у кого есть какие-то, допустим, связи, или кто-то знает, где можно взять недорого строительные материалы, или, возможно, кто-то может сделать это бартер, то есть мы предоставляем рекламу, а человек помогает найти строительные материалы, то мы, конечно же, ждем таких людей, приглашаем их к сотрудничеству. Надеемся, что уже к зиме мы сможем похвастаться новым Вальгерами для волков и, возможно, получить от них потомство. Также приглашаем людей, которые могут даже тратить свое время в интернете, рассылая предложения различные, искать партнеров, помощников, ну и собирать, конечно, финансы. В каком стане сейчас находятся тварины? Чи потребное им лікування? Животные находятся в хорошем состоянии, за ними ухаживают. У зоопарка есть постоянный ветеринар, который следит за их здоровьем. То есть не нужно переживать, что животные болеют. Они не голодают, пища также есть в достаточном количестве. Но в принципе, если человек хочет принести еду, он может это сделать в любое время, может подойти и спросить у заведующей, что лучше принести для какого животного. То есть это можно также сделать. Но хочу еще раз обратить внимание, животные не голодают. Чим ми стикаємося з такою проблемою, що люди приносять якісь продукти харчування, які тваринам їсти не можна? А можливо, ви зараз скажете, які не треба приносити, щоб наші глядачі знали на майбутнє? Ну, в першу чергу, не потрібно приносити капусту, це навіть написано на вході в зоопарк, що, в принципі, животним її краще не їсти. А медведице можно приносить сладкое, как все вона любить любит сладкое, но ну, тоже немного. Можно приносить хлеб, можно приносить, в принципе, овощи. Вот сейчас животным дают морковку, крупы, ну, сено никто приносить не будет, понятно. То есть кто что может, только вот, в принципе, капуста так нежелательно. А что до бананов, какие полюбляют мавпочки? Можно принести бананы, да, они едят и йогурты у них есть там. В принципе, у них, да, такой интересный рацион, но бананы, я думаю, они с радостью воспримут. Мавпачки взагалі дуже екзотичні тварини, і зараз вже на носі в нас зима. Що робити з ними, як ви будете виходити з цієї ситуації? Чи є вольєри якісь утеплені саме для мавп? Ну, на данный момент обезьяны проводят зимнее время в закрытых боксах, то есть посетители их не видят, они в помещении, им не холодно, но тем не менее они там сидят, и посетители никак их не могут увидеть. Мы, конечно же, мечтаем: это наша мечта построить большой стеклянный вольер для обезьян с переходом, такая как бы, как туннель в их зимнее помещение. То есть обезьяны могут в зависимости от погоды перемещаться из одного места в другое, и таким образом у них увеличивается очень сильно жилплощадь и обозримость для посетителей. Какие еще экзотичные тварины есть в нашем зоопарке? У нас есть волки, лисы, еноты, много копытных, олени, ослы, страусы. Эм... Ну, лошадей много, понятно, кто еще у нас, кабаны дикие есть, много копытных, то есть все виды, там, козы, бараны. В принципе, животные нередки, но они очень дружелюбны, если дети приходят, их можно кормить, очень это интересное занятие для детей. Также есть енотовидная собака и дикие птицы, хищные птицы, тоже можно их наблюдать. Ну, до экзотичных мы, мабуть, само страусев. Чи, потрібні, чи потрібен якийсь спеціальний догляд саме для страусів? Нет, в принципе, они неприхотливы. У них территория достаточна. То есть по всім нормативам у них... Да, ещё верблюд, я забыла сказать. А, у них территория достаточна, и особо какого-то ухода им не требуется. Есть... А где будет замывати верблюд? А, ну, верблюд... В принципе, если сильно холодно, его тоже могут переводить в закрытое помещение. Да, это помещение тоже очень нуждается в ремонте, но это уже не первоочередные задачи, пока что хотя бы расширение вольеров. А так, на улице, в основном, верблюд. Такое же зимой на да, улице. Да. А что до пары вовків? Чи планується у них потомство, чи що є на перешкоді цьому? Ну, в первую очередь это площадь, недостаточно э, вольер, который они сейчас временно скажем находятся в вольере. Для них уже освободили площадку, то есть пустая есть площадь под постройку нового вольера. А поэтому они временно находятся в небольшом вольере и там они не могут размножаться, потому что недостаточно места. Да, когда мы уже построим новый вольер полностью, они, я думаю, ну мы очень надеемся, что будет потомство, мы можем порадовать посетителей, они могут приходить, смотреть, наблюдать за жизнью этих животных. заходи как часто отбывается пополнение у Днепропетровском зоопарка? Ну сейчас довольно редко, в принципе, вот только у диких кабанов есть пополнение на данный момент. У остальных животных сейчас вот ничего не планируется, никаких. Поповнень. Ну, надійно і день. навесні також не було, так? Ні, в цьому году вот по чому-то не було. А з чим це пов'язано? Чи з тим, що мало площі, чи можливо з якимись особливостями догляду тварин? Трудно сказать. В принципе, есть крупные зоопарки с большими площадями, у которых тоже нет пополнения, а бывают наоборот, в какой-то год вот у всех, как бэби-бум, так называемый. То есть ну, в нашем зоопарке, конечно же, проблема в территории недостаточной. В принципе, только у енотов сейчас более-менее достаточный вольер, то есть его построили тоже волонтеры, но ранее. А у остальных животных недостаточно. Ну, надеемся, что мы сможем повлиять на эту... Строительство уже началось, как я понимаю. А пока что, скажем так, можно говорить только о строительстве крыши для козьего ряда. А строительство строительстве вольера для волка пока говорить мы не можем, потому что еще нет у нас и достаточно средств, и стройматериалов пока мы не можем закупить. То есть это та проблема, которая будет решаться в первую очередь. Да. А все ж таки, Тварини знаходяться у достатньо гарному стані, бо також люди переживають. Найперше, що питають люди, це чи здорові тварини, чи є в них їжа. Ви можете запевнити, що з цим все добре? А, да, ну звісно, животні пам'яті фізичного здоров'я, них є психічне здоров'я як у людей. Для того чтобы они чувствовали себя более комфортно и свободно, им нужна большая территория. Допустим, у волчицы вольер, скажем так, очень плохо просматриваем. То есть, и, соответственно, с ее стороны тоже она не может видеть окружающее пространство. Это ненормально. У нее нет бассейна, то, что должно быть обязательно у медведя, потому что жарко конечно, животное вот, в психическом плане нельзя сказать, что совсем удовлетворительно вот именно над этим нужно работать больше. предметец, я в зоопарку, имеет свою историю, так? да, ну она, она ранее была в цирке и, в принципе, вот если когда кому посчастливилось видели, как ее купают, она очень игривая, скажем так, кувыркается даже, то есть видно, что животное ранее дрессировали. Она еще молодая, всего три года. То есть э, планируется, что когда мы построим большую для нее площадь с бассейном, э, купить самца. И также, возможно, у нее будет потомство. А пока еще она одиноко. Да, и надеется, надеюсь, что волонтеры все ж таки допоможут ей найти компанию. Что до птахи, вы сказали, есть какие-то хижаки и есть также экзотичные павлины, например. Да, павлины есть, ну, скажем так, тоже, э, это уже следующие этапы, для начала хотим заняться дикими животными, а затем уже перейти к реорганизации территории для копытных, для птиц, чтобы сделать, опять же, лучше обозримость, потому что сейчас их трудно там рассмотреть нормально, э, увеличить им еще по возможности вольеры, и, ну, и тоже птиц можно наблюдать, очень интересные есть. Как они будут зимовать? А, птицы будут также на улице. Эти птицы, они, ну, возможно, в павлины, разве что будут в помещении. Ну, вот я точно даже не знаю, как они будут зимовать. Не могу сказать точно. Но, в принципе, тварины уже адаптованы до нашей погоды, и они остаются на улице. Да, они уже не первый год в этом зоопарке, уже, скажем, обезьяны, уже очень даже пожилые, скажем, пара там есть отдельная, наверное, уже или по 20, то есть очень уже пара взрослая. Выходя из этого, можем сказать, что все-таки умовы достаточно приятные для животных, потому что если они прожили 20 лет в зоопарку, то все у них было бы Ну, так трудно сказать. Все-таки люди, которые приходят в зоопарк и видят, как, какие условия у животных, согласны с тем, что нужно сделать все иначе, то есть перестроить вольеры побольше, Несмотря на то, что животные не голодают, но это же не самое главное. То есть нужно еще, как бы, зоопарк сделан для того, чтобы люди могли наблюдать животных в их естественной среде обитания. То есть пока что говорить о том, что они находятся в естественной среде обитания, мы никак не можем. Чьи какие законодательные нормы, какие мы предписано, какой должен быть вольер, какой потребен догляд для тварины. Да, у нас есть нормативная база. В принципе, сейчас все вольеры соответствуют минимальным нормативам, но, скажем так, это очень далеко от европейских норм. То есть, к сожалению, наши нормы. Не достаточно для животных, і всі зоопарки України стараються вже не з цих нормативів, а із тварин. Тому Ми орієнтуємося в целом на о том, як лучше буде для цих животных. Якщо все складеться добре і вольєри будуть побудовані, то у тварин почнеться період народження малюків. Чи потрібен якийсь особливий догляд саме для малюків? возможно, еще планируете построить какие-то специальные пристрої для маленьких, для тех, кто потребует какой-то помощи? Ну, в первую очередь, вольер должен быть правильно организован, потому что, когда рождаются, например, волчата, волк должен быть отделен от них. То есть, так называемая перегонка, куда вот отделяется волк от остального вольера. Ну, в принципе, волчата растут как, без особых каких-то потребностей. В дальнейшем, ну, наверное, наш зоопарк не позволит постройку еще, ну, чтобы вот оставить этих волчат, скорее всего, будет произведен либо обмен на каких-то животных с другими зоопарками, либо они будут отданы туда, где есть и для них помещение. То есть обычно происходит так то, может быть, поменять и на да. по Украине, да, да, есть такая практика. А чи планируется зараз, то обмен, че пока еще не могу поменять? Пока хочется верить, что получится все сначала это сделать. Мы так далеко не забегаем, хочется сначала вот именно сконцентрировать усилия на вот конкретных задачах именно по строительству, потому что это довольно масштабные. То есть с одной стороны кажется, что вот 40 квадратных метров это немного, но оказалось, что это тоже проблемно построить такой вольер. Как активно присоединяются днепропетровцы до помощи зоопарку? В принципе, все люди поддерживают, но ну, многие, скажем так, у нас радикально отзываются, говорят, что вообще не нужно ничего делать, нужно распустить всех животных. Ну, скажем так, это люди, которые просто голословно говорят какие-то заявления, но ничего, по сути, не делают. А есть люди, которые просто переводят деньги, таким образом помогают. Ну, мы хотели бы вот еще раз подчеркнуть, что нужны просто волонтеры для того, чтобы вести вот деятельность по расширению нашей деятельности. То есть в принципе просто вот можно зайти к нам на сайт непроDP, там есть все наши контакты к нам обращаться и присоединяться к нашей деятельности. Або просто пройти у зоопарк і спитати, так да, Чи є можна там у кого так, спитати? да, звісно, да. Тості, а нашій діяльності ми тісно співпрацюємо з руководством зоопарку, Ми там частенько буваємо, то можна і там теж підскажуть. Багато хто читає статті саме в інтернеті і стикається з такою проблемою, що ви закликаєте людей допомагати, і тут же є статті, де директор зоопарку пише, що якась окрема допомога вже не потрібна. Багато хто трактує неправильно, що допомога взагалі не потрібна. Ой, есть ничего мается на увазе, конечно. А Нет, на самом деле директор поддерживает наши инициативы. Конечно, все хотят, чтобы нам удалось построить эти вольеры. Речь шла, видимо, только о том, что животные не нуждаются в еде, скажем так, остро не нуждаются, потому что люди вот многие именно так и думают. Поэтому в целом директор я думаю, я могу сказать, из за него призывает людей помогать, кто чем может. Какие тварины еще, языкала в зоопарку, какие потребуют и до помощи, и вообще на каких треба прийти с детьми и посмотреть? Ну, как по мне, все животные интересные, скажем, я не могу выделить кого-то конкретно, кому кто больше нравится. То есть, ну, деткам нравится кормить животных. То есть, в идеале мы хотим сделать, чтобы вот в Козьем ряду был, скажем, есть такая практика, когда можно животное именно потрогать, и прям вот такая дорожка делается, когда к ним можно подойти совсем близко и их потрогать, то есть, и, соответственно, покормить. Сейчас тоже можно на кассе купить еду, ну, морковка, допустим, вчера была, и кормить животных, это детям я видела, детям это нравится. Конечно, сейчас скажем, медведицу довольно плохо видно, поэтому, э, наверное, не, так она популярна. Если бы, допустим, мы построили уже новый вольер с бассейном, я думаю, это было бы намного интереснее тем же детям и взрослым, в принципе, кому угодно. Также и с обезьянами, если они прыгают и катаются на лянах, это намного интереснее. Але годувати можно далеко не всех тварин. Та торкатися також. Є ну, да. так, а окрім вовків, Какие еще хижаки? Можливо, леви, тигры? Чи нет, нет наша территория не позволяет держать таких животных. Да и, в принципе, ну, скажем так, наш зоопарк не закладывался как такой масштабный проект. Это был более зоозона, скажем так. Он развивался более так скромно. А тигров, львов у нас нет. Чи планується расширение территории зоопарка, не только вольєрів, а в целом территории на монастырском острове? Ну, к сожалению, э, рассмотрели все эти варианты расширить территорию там никак нельзя. То есть с одной стороны там линия электропередач, а дальше уже Днепр, то есть по санитарным нормам нельзя опускать ниже, и справа там уже опять же мост и загоны для лошадей, то есть Увеличить именно саму территорию трудно, но если рассмотреть ту, которая есть территория, можно понять, что там есть площади, куда, скажем так, более логично разместить те же вольеры, и уже можно их значительно увеличить. Люди глядачі вже зараз дивляться на нас і хочуть допомогти. Ще раз, розкажіть, яка допомога потрібна? Можливо, хтось все ж таки долучиться. Значит, в первую очередь мы призываем в наши ряды волонтеров, все, кто может и имеет желание помочь животным. Наши контакты есть на сайте dneprozo.dp.ua там же есть номер счета, на который мы применяем финансовую. То есть мы выкладываем отчет о деньгах, которые мы получили, чтобы все было прозрачно, чтобы люди понимали, что деньги идут на нужды зоопарка. То есть кто не может выделить время, может перевести деньги, кто а, может поучаствовать в строительстве, допустим, если есть какие-то люди, связанные со строительством, а мы рады будем посотрудничать, то есть все, кому это интересно. Звитность вы також это на сайте? Да. То есть все прозоро, Кожна людина може зайти і да. подивитися. І у найближчому майбутньому які акції ви ще плануєте? Крім того, всього, що ви сказали, якщо в ідеалі все вдасться, вольєри будуть зроблені. які акції будуть? А, вообще, очень много. То есть, у нас є акція, точніше конкурс на рисунок для забору, тобто можуть прийняти в цьому конкурсі, він вже зараз проходить, ми приймаємо ескізи. Это просто для привлечения людей к этой теме. А помимо того, можно, вот у нас практикуется в других зоопарках такая система, как стать куратором животного или спонсором животного. То есть, и прямо вот на вольере у животного будет написано, что такой-то такой человек является спонсором этого животного. То есть, он приносит ему, допустим, там, запас еды на какое-то время. Или же он просто приходит там, за ним ухаживает, или если нужна вдруг какая-то помощь ветеринарная или еще что-то. То есть этот человек является куратором, он помогает конкретному животному. То есть есть в других зоопарках у нас такое практику. Также на сайте мы выкладываем список этих кураторов, спонсоров. Но пока что наши люди недостаточно активно принимают в этом участие, потому что, в принципе, у нас в городе есть такое понимание, что зоопарк в плохом состоянии, лучше туда не ходить. То есть есть такое. Вот мы хотим этот стереотип переломать, чтобы можно было а и детей водить и использовать его реально как познавательный объект. Дякую вам, Аню, що ви розповіли про зоопарк і взагалі дякуємо за вашу діяльність. Бо небагато хто допомагає саме тваринам і вирішує такі складні проблеми. Дуже вам дякую. Нашим глядачам. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії була волонтер Анна Гриднєва. Долучайтеся до допомоги, бо тварини дуже потребують вашої уваги і якоїсь часточки вашого тепла. Не будьте байдужими! Прямо зараз для вас сюжет, в якому ми пропонуємо вам розслабитися та зайнятися йогою, а потім ми повернемося на майстер-клас.